Сегодняшняя песня, которая называется «Мои похорона». Жалко, что ушла девушка. Сонная снится. Вот она, гроб среди квартиры на мои похорона. Съехались вампиры, стали речи говорить. Все про долголетие. Кровь сосать решили погодить. Вкусное на третье. В рот погнали кое-как. А самый сильный вурдалак все втискивал и совывал. И плотно утрамбовывал. Сопел в натуге сплевывал. И желтый клык высовывал. Очень бойкий упырек. Стукнул по колену. Подогнал и под шумок. Надкусил мне вену. А умудренный кровосос встал из головья. И очень вдохновенно произнес. Речь про полнокровья и почетный караул. Для приличия всплакнул мочу и взглядов серию на сонную мою артерию. А если кто пронзит артерию, мне это сна грозит потерю. Да погоди, спрячь крюк. Да куда ж, чертовый? Ведь я ж слышу, что вокруг. Значит, я не мертвый. Яду капнули в вино. Ну, а мы набросились, а поить меня хотели. Но опростоволосились. Тот же тот, кто в зелье губы клал и в самом деле дубы дал. Но он и меня как рвотное, то зелье приворотное, потому что здоровье мне добротное, и закусила траву плотная. Так почему же я лежу, дурака валяю? Ну, почему, к примеру, не заржу? Их не напугаю, ведь я ж их мог прогнать давно. Выходкою смелую мне бы взять пошевелиться, но глупостей не делаю. Безопасный, как червяк, я лежу, а вурдалак он со стаканом носится. Сейчас наверняка набросится, еще один на шею косится. Ну-ка, он у меня допросит, кровожадного бия. Высунули шалы, и кровиночка моя полила с бокала, да погодите, сам налью. Знаю, вкусная, знаете, пейте кровь мою. Кровососы гнусные, а сам и мышцы не напряг. И не попытался сжать кулак, потому что кто не напрягается, тот и никогда не просыпается, тот много меньше подвергается и много дольше сохраняется. Вот мурашки по спине, смертный крадутся, а всего делов-то мне был что, проснуться, что сказать, чего боюсь, а сновиденья тянутся до того, что я проснусь, а не останусь. Печкин Фандал. Назревал глухой скандал. Кто-то из посуды мыл Печкин Фандал. Пахло самосудом. Кто-то свистнул там в кулак. Кто-то глухо ухнул. Во главе идет Спартак Мендельевич Кухман. И бежит, забыв о диван, встретит черносотенный казак. Русский